Привет, братульки, подруженьки мои любимые. Смотрите, у нас прям вьюга фигачит, мощная вьюга. Не знаю, слышите вы ветер, нет, но просто шикардосно. Просто шикарно, друзья мои, представляете? Вьюга фигачит. Слава богу за все, родной. Но это начинается настоящая, друзья мои, зима. Просто настоящая зима. Я вас люблю. Всем позитива, отличного вечера, отличных выходных, всего вам самого лучшего. Занимаемся, не курим и не пьем. Радуемся жизни, друзья мои. Вон он, видите, зафигачивает как. Просто кайф. Я вас люблю, обнял всех. Живем и кайфуем.